Всем привет! Я Ашот Чурков. Это наше новое отработанное видео про шаурму. Наш пя... наше... какой Ашот? Пятое видео по счету про Чурок, про Ашота. Сегодня я буду <къем> рассказывать, как мы готовим нашу шаурму. Ой, извините, я на топор взял. Вот, вот наш разделочный стол. Вот, вот это. Мы здесь отрабатываем шаверму. Вот лежит дохла собака. Я ее отработал, а я ее кастрировал, и она сдохла. Не знаю почему, видимо, слабая была и старая. Вот мы берем, ловим собаку. Вот даже хлеб лежит. Хлеб мы отложим, это я откусил, просто жрать хотел. Мы берем топор, вот наш понтовый топор, большой, удобный, с дырочкой, я не знаю, зачем дырочка. В общем, мы берем, отрабатываем топор. И начинаем хреначить по собаке, чтобы она, чтобы вылезли кишки. Я не знаю, куда хреначить, но я хреначу везде. Переворачиваем. Вот она даже, видимо, обосралась. Я ее отрабатываю. Можно взять, взять хлеб. Вместе с хлебом ее отрабатывать. Так, я отработал собаку. Следующим делом нужно отработать носки. Я отрабатываю носки. Вот лаваш еще тут. Вот, отработал носки. Я беру носки. Носки это шаурма. И начинаю их хреначить. Ой, простите, пожалуйста. Иди я шаурму отрабатываю. Вот я отработал носки. Теперь я кладу рваные носки, отрабатываю на собаку. И поверх кладу хлеб. И начинаю опять хреначить. Блин, у меня уже мозоль здесь. Дальше мы берем, отрабатываем Лаваш. А, уйди, мы снимаем видео. Анаит, бриз! Вот мы берем лаваш, который одевал на себя Ашот. Анаит, мы снимаем видео, молча прошла, зашла и села. Мы берем лаваш, трем его а, в жопу, даем понюхать Ашот и два. Воняет, воняет, заверстучую. И дальше кладем на нашу шаурму. И начинаем опять отрабатывать с улыбкой на лице. Мы отработали собаку. Далее мы берем анарит. Кладем ее на шалру. Ложись на меня. столе мы отработали она а просто так далее мы берем что мы берем Ашот? трусы мы берем шар таки наид пошла вон Мы отрабатываем портки, трём их об жопу. Можно об жопу Анаи. Можно об жопу Ашота. Теперь даем ему нюхать. Далее я кладу на то. Тр... И опять отрабатываем с улыбкой на лице. Чу. Э? А вам, что можно дальше отработать с шаурмой. Пока. Ага. Привет, я счет 2. Сейчас я доделаю шаурму на Ашо а там один. В общем, берем нож. Натачиваем его обо что-нибудь. Вот, об степу. вот так делаем, чтобы прям острый быстро, прям вот так пронесешься, чтобы прям порезал на всю нахер. Вот так. Внутри тоже. написки. Ай, порезался. Наточили, значит. И херашим собаку. Которая... А что плохо похерашила, что у него руки и жопы. Вот так ее. И Еще надо улыбаться. Я вот тоже, кажется, чувствую. В общем, вот. Берем хлеб, откусываем. Плевываем. Блин, я теперь в арту хлеб. Это хлеб можно быть? Берем. это. Портки. Которые аж вот два только что. жопу с голой снял. Ой, а что-то один. Само себя Трёла жопу. Трёма о свою жопу. Ты меня в жопу, кстати, потёрла. Что? Ты меня в жопу потёрла. А, может, одна сама потри. Берем эту лошадь, а бы ее жопу тоже потрю. Теперь берем и засовываем сюда собаку. Предварительно завернув ее в лаваш. А его вот надо тоже. А? <laughs> Хуй, <Откуда> ты смеешься. <laughs> В общем, берем. И заворачиваем ее. Эту тушку. А вот. теперь это собака. <laughs> Ваша. <Лаваши. смех> Значит, теперь можно взять или сервела зажигинские, или миловановские, или трусы с носками. Ну, в общем, все, что у меня есть. Вот. Берем сервела зажигинские. ты Я еще ничего не сделала, а ты ржешь, ты дурак. И вот так вот его прям запихиваем. Обматываем. Ой. Теперь берем и бьем его. Дальше берем трусы. Они грязные, предупреждаю. И вот так. Она и закрыта! Вот так вот одевай. Ой. Красиво, да? Шот, скажи? Да. А ты бы съел такое? Естественно. Она и пошла в жопу! Берем носочки. Не стирены уже два месяца. Амает! <связь> села молча за Малорик, села молча смотреть. Сейчас будешь носки грязные нюхать. А она идут, есть носки? Не надо. Ну, есть. Берем и трем. <связь> вот, и одеваем один на ногу собаки. <свист> <свят> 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 Берем еще один носок одеваем. Таким <свят> темпом это только через 10 минут закончит эфир. Просовываем его через дырку. Где А валит. Она есть понюха и воняет? воняет? Громко, громко. Воняет. Сильно. Сильно. Точно? Чего сейчас? Задохнулась? Нет. Да она не воняет. Переберем? И бьем ее на... Так, так, так. жри. Сегодня чехлеб. Сейчас берем вот эти носочки, прям как задницу. Папа наит задницу. Воняет? Воняет. Она и воняет. тело на, на кровать. Смотри, свою жопу быстро. Пошла вон. Это не твоя. Фу, воняет. Иди отсюда. Так, он внутрь. Теперь мы берем вот это. Это единственный вообще экземпляр в мире, понимаете? Это. Она тихо! Иди это, в сер... это сервилат. Евграфовский. Евграфа Риговский. Мы берем, кладем. И в одну штанину этого сервелата пропихиваем эту собаку. Воняет, уже просто терпеть невозможно. Она ид. Плохо пердеть. Это она придет. Я? Теперь мы берем еще трусы. А тебе какие больше нравятся? Чёрненькие. Эти? Чёрненькие. Эти? Ну, черненькие. Эти? Черные. Эти? На я одеваю на себя. Тебе. Их не видно за твоим понтовой рубашкой. Где? Где? Ты сегодня на голову один. Красиво? Да, красиво. Алю, снимаем с меня мою расфаску из мяса единорога. Мне очень жаль с ним расставаться. Она и заткнись от Но Бронцева. это все таки искусство. Поэтому берем и заворачиваем. <laughs> а <Сама> там <-то лает. смех> Тупица. Берем вот это. Чистый сервелат. О, <laughs> Вася. Миловановский. <смех> Нет. Тот был Зажигинский. <laughs> это Миловановский. Вот так. Ага. Аня, уходи! Да, она ид, не А Она а. Ты. И запихивай его сюда прямо. Сейчас. Запихну. Ёпта, Сейчас он по плану, ты поднимаешься. А что, помоги голову. А что, брат, помоги, а? Не могу, я с камерой, у меня очень важное задание отработать твою шарму. И а рубим! Ну, Ты так поруби шаурму! <связь> Ана, <связь> Аня, уходи отсюда, быстро! Ты мешаешь я... сюда, ты нам все отсюда! еще одни грязные носки. И прям вот так разбрасываем все грязными носками. Сейчас носки, носки. Что а вон? Выгоняй отсюда, Настя. Аня, либо ты сидишь а. молча, либо уходишь отсюда, ва. Так, все, на шаурму тебя. Нет! Да не мешайся нам! Мешаться будешь? Нет, не буду мешать. Сел Раз на кровать быстро! Так, вот та тебе. Читай. Вот они косички. Да Это мне надо еще Иди раскрашивай. И щеки. Быстрее, а что ты хорошо, что трусы натягивать? Умешаются, сваливаются. Хорошо, да начали. что ты говоришь? Вот, Баби, так, оборачиваем. Завязываем. Теперь берем. Ножки. Ёб твою. Покажи свой шедевр. Это укол. еще не большой шаурма. Это, Это прямо на, на целой свадебный надо стол. Вот еще ножки. носок сок, Нюшите надо носки. Берем? Лаваш мирового масштаба. Иди, Ух иди, ты, какой красивый. Надо нюшить, а шочек удачи. Заткнись! А, а потом ошечку. надо пассиночки, вот он помочь. Она и скоро ты будешь видеоблогером в шурму. А потом. Свернуть А потом мама как и китяшка. А потом мама оччка и кизя песен научит ушить огонь. Порубить. А потом будет домой на шочек бить. Ошечек. Посидеть на нм жопой. Папа, на столике. Хватит а на Не бейся, на На вонючими тоже. На мечете и ёсите. Ёсите. Поешься, да, точно. Взять шаувер. Э, носок. Это сверху, это украшение, это изыски. А, хорошо. А, у меня здесь ну, еще есть знаешь. один шедевр, вам не пригодится, а вот. Пригодится? Тоже лаваш? Это, а, это шаурма свадебная. А, отлично. За место торта, да? Вон да. Я бы такую отработал. Пошла а, там был. Мировой лаваш, да? Тоже. А это на свадьбу Владимира Владимировича. Пошла вон! На! Она и человека будет в следующем выпуске. Отлично. Она уйди, Уйди, ты мешаешь, а что тут два? Теперь нужно это продать любке. Любки? Пошли продавать любки. Она пошли на сочек. Сочек, да, точно. Любка! Ой, ты в туалете, да? Ну, попозже придем на этом наш выпуск закончен. Следующем, мы вам сделаем видеокурсы. Ну, Нет, мы сейчас подождем любку, да? А шотик? А шотик? Да, да. Будет видеокурс маркетинга. Ок! Маркетинг, как продать шаверму правильно. Вот сейчас мы любки продадим. Сейчас она И вы увидите. Мы вам все расскажем подробно. Пока. Пошла вон. Может быть, еще что-нибудь украсить ее? Не думаете, Аша? пока времени есть. зачем можно, как думаешь, брат? Да можно, не знаю, даже ты подушить ее духами. Ты ты Хорошая идея. А сердце, очень Заткнись, она ид! Вкусно пахнет, да? Потом и дерьмо. О, вообще, фу, я все мочу собрал. Моя подпись, а? Ох, Веркин, халат будет вонять, чувствую. Говном и саньем и спотом. Трусы не хотите свои подушить на челме? Конечно. Забыла, это же мой обычный ритуал. А мы на гольбу И на жопе. Ой, как гоняет. Ой, и на жопе. Ой, как все, хватит. Что можно еще добавить к этому? Мам, быстрее сри! Мы сейчас посмотрим из подручных средств. А вали спасибо. Можешь лифак найти, а? нет лифака. А ты уверен, брат? Да. Ну, пошли. Пошли, пошли, пошли. Пошли быстрее, Любка вышла. Чтобы поднять, ты же докладила. Анаид, Анаид. Заткнись, это ты, Анаит. Я Ашот один. Да не, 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 не. Это шаурма. Вот, смотри, Люб. Но, будешь отрабатывать? Нет. Почему? А почему? Отработайте шаурму. А красавица. Нет. красавица. Нет, красавица. Не Шаурму. Настя, уйди от меня. Я что-то один. А я шот два. Это она. Смотри, у вас что-то два трусы на голове. Чувствуешь, аняет гоном. И саньем ну, покушайте, пожалуйста. Вы будете шаурму? Хотя бы на... Она изобрабатывает. <связь> Вы будете шаурму? Вы что <связь> делаете с нашим разделочным столом? Все, Вы остались. почему топор Стой, убрали? Это лимонская улыбка. Все, А, ты будешь шаурму? Ладно, Шотик, никто а я не хочет я продавать. Я Надо я. на улице распродавать, дома неинтересно. Да. Точнее на, на наш, Это наш комбинат, забыли представить. Это Зажигина Миловановский комбинат. Да. Ну, на, на, сегодняшний момент это Зажигина Миловановский комбинат. На территории Зажигина. На территории Зажигинова сервелата. Ну что, охотники? Тихо! Поэтому подписывайтесь на наш канал, на Зигин канал. Ставьте... Надо, надо переносить свой канал, как и Блин, тяжело уже. Анаит! -а -а вот, ставьте лайки, ешьте шаурму, покупайте вот эту свадебную, заказывайте. Пишите Ашоту Чуркову. Вот. И Ашоту Чуркову три. И Ашот... Ну, лучше Ашоту... Ашоту Чуркову один. И два тоже. У него шесть тысяч друзей. Семь. Семь. Вот, чтобы не, чтобы не ошибиться. Я вот. И заказывать у него шаурму. Чувствую, у него я будет семь тысяч заказов скоро. Сделаем. И доставим быстро, просто и удобно. Хорошо, будем ждать следующего видео. До свидос. Пока.